сейчас помогаю тем людям, которых освободили с СБУ, то с плена. Это лежит мне на сердце, потому что я сам там был. И с их слов каждых ну, содержит по-разному. Я не знаю критерий их отбора, то есть в зависимости или от меры преступления, или же от злости, которая ну, в человеке, с которым они общаются. Ну, одного могут, в принципе, пинками там чуть-чуть наказать и вы, вы отпустить, другого могут расстрелять вплоть до убийства. А содержится опять же, то есть, ну как, а, меня, я там не был так, чтобы днями и ночами, не был несколько часов, а, последнего, которого мы освободили, он там был 6 дней, он рассказал, что он был там в качестве рабсилы, то там, конечно, мрачно, там пол, который просто насыпан песок для того, чтобы впитывать кровь, которая течет с тех людей, которых допрашивают, ну потому что война. К сожалению, во время войны там нет ни сострадания, нет понимания, или давай побеседуем, расскажи, кто ты, что ты. Там, конечно, сразу начинают морально, психологически, физически подавлять, чтобы получить нужную информацию. Вы знаете, вначале бьют, а потом выясняют. Могут сосед донести. Меня били за то, что в Уга меня встретил мой бывший член церкви, который сказал, что я молился вместе. Я стоял, не молился, а стоял на одной сцене вместе с Ляшком что было неправда, но сама информация была уже достаточно, чтобы меня начали бить и избивать. То есть они получили информацию, что это враг, а уже в процессе пыток они получают уже ну, как бы или подтверждение, что это враг или это же был просто наивный человек. Ну, когда они меня вот это ж выяснили, что я получается вообще здесь не при делах, они просили прощения, но при этом от этого мне ни здоровья, ни настроение не прибавилось. Я знаю, как помочь этим людям бороться прежде всего со страхом, который остается после освобождения. То есть психологически люди очень подавлены, надломлены. Вот. Это первое. Второе, мне хочется рассказать этим людям за Бога, сказать, что Бог их спас, чтобы они изменили вообще свое отношение к жизни. Ну и третье, естественно, это материально помочь этим людям, если нуждаются в лечении, обеспечить полностью им лечение. Но если они нуждаются в эвакуации, в большем случае оно так и есть, в более безопасную зону, то мы их вывозим. Ну, для того, чтобы освободить, конечно, оттуда вот человека, которого похитили, похитили, нужно делать все. Но прежде всего молиться, это самое мощное оружие. Второе, это, естественно, задействовать все возможные правовые платформы. Это ООН, АБСЕ, это... Ну, стараться каким-то образом узнать, где этот человек находится, если есть какие-то контакты, как-то связаться ну, с ним потом, соответственно, с похитителями. А в принципе, как, ну, получается, если человеком начинает интересоваться, то его получается оттуда вытащить. Ну, к тому же, если за человеком с их точки зрения нет таких ну, глобальных преступлений, у них там даже они своих арестовывают, у них там половина своих сидят те, которые мародерствовали, там, наркоманы, алкоголики, там, убежали с бог поставили, еще что-то такое, них тоже арестовывают там, и держат. Мое мнение, что сейчас идет война. То есть человек, который, ну, уже его освободили, его уже отпустили, все. То есть, когда его отпускают, уже, ну, это ж не иголка в стоге сена. Они понимают, что человек все равно кому-то расскажет. Соответственно, они понимают, что это, ну, выйдет на свет. Но это война. То есть, война, как бы, война списывает все. Это уже когда наступит мирное время, тогда будут разбираться, кто был прав, кто был виноват. А сейчас, мне кажется, что уже не, ну, тех, которых отпустили, э, им, те, которые держали их в Крыму, им уже не до, не до них. Потому что ну, здесь он, танки стоят э, в 20 километрах. И меньше человеком они будут думать, это о том пленном, которого они выпустили. Не голова забита совершенно другим. Во-первых, им реально нужно ловить диверсионные группы. Это как бы, ну, я так считаю. Поэтому их акцент должен быть даже здраво, если подойти к, ну, к военному положению, не ловить патриотов, которые там флагом помахали, или же там сказали слава Украине, а ловить те, которые люди действительно имеют какую-то, ну, военную а, задачу. То есть провести какую-то диверсию, или же разведку провести. То есть это война. То есть в войне нужно акцентировать внимание на силовые структуры, а не на идейные. Потому что это их безопасность. В принципе, чем больше они получают информации о тех, которые находятся по ту сторону баррикад, тем, значит, они больше себя обезопасивают. Кто эти люди там? Мы знаем только какие-то несколько имен людей, я имею в виду, в УГА, в этих руководствах ну, от ДНР. Ну, большая часть там, я думаю, люди, которые имеют какое-то отношение к Украине. К Донецку, может быть. Я знаю ребят там с Петровки, с нашего района, которые ну, взяли, вот как попали туда на этой эйфории. Есть приезжие из днепропетровской из Киевской области. Не знаю, насколько они идейные или же за какие-то ну, финансовые бонусы. Я не могу за это утверждать. А есть люди, которые вообще никакого отношения к Украине не имеют. Ну, в частности, я видел таких. Это люди были, ну, кавказской национальности. И когда мне спросили, за, говорили за Ляшка, видно, что он даже не знает, кто такой Ляшко. Поэтому сказать, что это чисто гражданская война или чисто позиция украинцев, ну, это не совсем так. У вас есть молитвенная платформа. Насколько это опасно? Ну, знаете, как платформа, она на той, наверное, и молитвенная, чтобы быть безопасным. Наверное, это самое безопасное место в городе Донецке. Мы здесь молимся. Мы не призываем к насилию, мы не призываем к каким-то, знаете, политическим таким симпатиям. В принципе, для меня ну люди грешники что с проукраинской стороны что с не проукраинской даже будучи на митинге с молитвой за украину я призвал людей стать на колени молиться перед Богом, потому что я считаю, что э, смирение перед Богом народа, то есть это спасение для Украины. И когда шла молитва Господня очень наш, а люди там кричали «Слава Украине», для меня это было чуть-чуть неуместно. Поэтому мы придерживаемся максимально религиозного формата, хотя мы не скрываем э, как бы сказать, наших симпатий, не скрываем, за что мы молимся. Мы законопослушные граждане, эта страна является Украиной, то есть юридически, естественно, мы молимся за мир в этой стране, в Украине. Но вам вам мешали мы я знаю разбивались, сбрасывали эту палатку в реку даже да, да, да. ну не раз конечно угрожали нам и не раз угрожали но к сожалению во первых у есть у людей сама ненависть вообще к религии или же к ну как бы к людям другой конфессии допустим у нас же здесь разных конфессий и они вот свою ненависть выплескивают на нас. А некоторые накручены, что мы тут про, про бендеровцы, то есть на самом деле, если человек с точки зрения Библии или патриот, то это хорошо. Поэтому здесь не бендеровцы, здесь люди, которые молятся за ту землю, данную нам Богом. И естественно, люди здесь накручены в Донецком регионе, и искусственно рожденная ненависть в сердцах людей, она очень часто направлена на тех, кто оказался ну, вот рядом враг, его обозначили как врагом. А мы здесь стоим в центре города, и поэтому э, человек обозленный, на все может пройти запросто, им кто-то покажет. Это ж враги стоят. Вот нам ну, бывает частенько достается. Больше надо задавать вопросы, как жить потом дальше тем людям. Потому что это пройдет. А вот потом как тем людям, которые были по разные стороны баррикад, жить в одном городе, даже на одной перегородке, в одном подъезде вот это уже проблема. Как бороться с этой ненавистью, ну, люди должны прежде всего увидеть не врага вдруг а в друге, потому что а люди должны увидеть, что враг, в принципе, у всех один и тот же – это коррупция, это безбожие, это воровство. И если они направят свои усилия именно на правильного врага, то тогда вопрос так -то будет решен. Вы остаетесь здесь, очень многие люди из Донецка уехали и уезжают. Те, которые как-то проявляли свою позицию, не поддерживали ДНР, может, высказывались против. Зачем оставаться или почему вы остаетесь? А, ну, я прежде всего считаю, что он, как бы, капитан бежит с тонущего корабля самый последний. У меня есть ответственность перед Богом и перед людьми прежде всего. Я пастор церкви и не могу бросить церковь. А, Проповедуя о смелости и о вере, при этом быть трусом и неверующим. Это первое. Второе, я чувствую ответственность здесь за этих людей, которые приходят на молитву, чувствую ответственность за этот город. Вот, поэтому я не могу его бросить. Мне Бог положил на сердце молиться за людей. Я здесь буду ну, до конца. Я даже был, даже попал в Бога то есть реальности, я потом ну, молился даже за этих людей. Меня били, я молился, не били, говорила о Боге. Поэтому моя цель как священника, то есть ну, быть с народом. Не, без разницы, ДНР этот народ или не ДНР. То есть подходят в нашу палатку люди разных политических симпатий. Вот люди, которые поддерживают ДНР, как вы с ними общаетесь? Так же самое, как и с теми, которые Нет, поддерживают Украину. Нет, потому что вот многие там говорят, а как говорить? Мы не понимаем, как говорить, мы не можем найти общий язык. Самое главное, чтобы показать, что мы любим этих людей, что мы им не враги. То есть самое первое для себя, то есть поставил о том, что... Я люблю этого человека, я могу не согласиться с его действиями, не может быть не согласен с его поступками. А, ну даже в Ога, когда меня били, то есть у меня не было сердца ненависти к этим людям. Даже когда они меня отпускали, там извинились, я говорю, тебе не за что просить прощения, говорю, потому что у меня все это время не было негативных чувств. хотя с ними, с некоторыми общаться бесполезно, то есть они на своей волне, и они уже как, они имеют определенную установку, и вижу, что видно, что уже человек, ну, не способен на какие-то уговоры. То есть он не способен к диалогу. Я думаю, общество реально поделилось на два лагеря. Некоторые те, которые сидят в УГАИ, в СБУ и ходят с оружием, считают местные жители, что это их защитники. А другие же, наоборот, считают, что это террористы, которые ну, уже ждут, когда же будет АТО. Вот. Но однозначно все хотят, чтобы наступил мир. Все хотят уже, чтобы, или уже, ну, чтобы закончилось вот это вот противостояние. Каким образом, я не знаю. Но люди, обычные мирные люди, они просто устали. Устали находиться в постоянном напряжении, что же будет дальше. Кто-то боится украинских танков и самолетов, кто-то боится быть словлены представителями ДНР и расстрелянным, или же как ребят на блокпосту просто расстреляли. Вот, или же там в застенках у газа какую-то непонятную провинность попасть и быть там замученным. В реальности все хотят, чтобы это закончилось. Я скажу, что в Киеве чуть-чуть живут такими как бы фантазиями. Не фантазиями, как не в реальности немножко живут. Они думают, что здесь какая-то группа вооруженных людей которые чего-то хотят, есть какая-то группа, которая их поддерживает. На самом деле идет полномасштабная война со всеми правилами войны. Просто она идет не таким вот как бы глобальным путем, как это мы видели по телевизору в 1941 году. И э, нельзя Киеву рассуждать, что у них мир или западной Украины мир. Если это проблема, это проблема всей Украины. И вот этого, к сожалению, не западная часть, не Киев не понимает о том, что реальная проблема, это не проблема Донецкого региона, это проблема всей Украины. Вот этого, к сожалению, недопонимают многие. Ну, то есть, почему не договорятся, почему вы так решили, а почему вот Донбасс решил, что референдум нужен, или там не референдум нужен. На самом деле, все здесь искусственно разожгли, Я не знаю, кто именно конкретно, не могу утверждать, но то, что ненависть порождена у нас в регионе искусственно, и то, что это проблема всей Украины, о том, что это не проблема Донецкого региона, это проблема Киева и Львова и всех остальных, вот это и... Вот вот, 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 это он хотел бы мысль донести Киеву. То есть эту ненависть можно было, может, можно разжечь где угодно? Сто процентов. Если сейчас не, не, будет решена проблема в Донбассе, то, а, то это, будет, это будет продвигаться по всей Украине. Здесь одно, или же, или же продавать Украину полностью, ну, отдавать ее полностью. То есть давать, поднимать руки тех, кто это все, и, и забыть, и забыть, что вообще существует такая страна Украины. Или же все-таки понять, что Донбасс это не отдельная часть Украины, это не какой-то такой маргинальный регион, это часть Украины, которая нуждается в том, чтобы ну, ему помогли, что, Украина, что мы нуждаемся в том, чтобы ну, как бы, Украина нуждается в исцелении. И Донбасс сейчас это не опухоль раковая, которую надо удалять, это больной член, это рука или нога, то есть которую нужно исцелять, которую нужно лечить. То есть Донбасс нуждается в лечении, потому что даже те люди, которые сейчас поддерживают ДНР, это в принципе неплохие люди. Просто ну, над ними нужно поработать над их сознанием. Нужно поработать над информацией, которую они получают.